Значит, ситуация, которая сложилась вчера в городе, она произошла по одной причине. В соседних областях произошли сильные пожары. В связи с метеообстановкой, низким давлением, с розой ветров, этот дым смог потянул на нашу область. В частности, на Кривой Рог. Началось с северных районов, пошло по центральных. Никаких аварий на предприятиях, на территории нашей области ни взрывов, ни техногенных аварий нету и не было. Это просто, еще раз повторюсь, смоговый дым, который пришел с соседних областей в связи с сильными пожарами в тех областях. У нас в городе все спокойно. В Кривошской оперативной зоне, это, ну, в области вообще все, все нормально. Радиационный фон вчера, сегодня в норме. Те рекомендации, которые вчера дали вам пресс-служба ДСНС, это стандартные рекомендации для любого случая возникновения дыма. То ли это свалка, то ли это сарай, то ли это квартира, независимо от того, что горит. Это стандартные рекомендации. Еще раз повторяюсь, у нас в городе все нормально, все спокойно, и в области в том числе.